Уильям Хенли, «Непокоренный». Перевод неизвестного автора. Из-под покрова тьмы ночной, из черной ямы страшных мук, благодарю я всех богов за мой непокоренный дух. Я, попав в тиски беды, не дрогнул и не застонал, и под ударами судьбы я ранен был, но не упал. Тропа лежит средь зла и слез. Дальнейший путь не ясен, пусть, но все же трудностей и бед я, как и прежде, не боюсь. Неважно, что врата узки, меня опасность не страшит. Я властелин своей судьбы. Я капитан своей души. Если понравилось, ставьте палец вверх, комментируйте, подписывайтесь, звоните в колокол. И до скорого!